твое почувствует тепло. И будут встречи и разлуки, перебывает сколько тут, иные лишь нагреют руки, и равнодушные уйдут. Другие дров тебе подбавят и помянут тебя добром, и, если надобно, поправят, чтоб ровным, цельным был костром. Пусть пепла сединой одеться, придет когда-нибудь пора, все так же жарко будет сердце у отгоревшего костра. Но и дотлев наполовину, он доживет до той поры, когда придут и сердце вынут, и на других привалах кинут, и вспыхнут новые костры.